и пока еще тлеющих почек, и спящей уже тишины. Гудят колокола, встревоженные яростными бомбами, стоим мы все промеж добра и зла, облепленные медом и микробами, кто молится, а кто искалится, не мучая головушку вопросами, не чуя, что грядет красавица. В роскошном сарафане Новороссия, глаза зеленые, днепровские, а может синие, как бух с протокою, в которых искры будут польские, но с легкою турецкой поволокою, зато душа ее московская, замысловатая, считай Потемкина, не зря вся силища бесовская к роженице притопала с винтовками, не остановит жизнь, безжизненность, ни бомбами и никакой пагубой, как не цветет красиво жимолость, а все равно зовется волчьей ягодой на тысячелистниковой скатерти, как раз у меж махающих колосьями, под благами отца и матери рождается девчонка Новороссия. Родительная сушь, не ставшая родительницей зною, в садах полно антоновок и груш, над пышной огуречною косою любуются степенные брели на розовую свитку помидора, что пузом, упираясь в костыли, глядит, как пан сосед из-за картона. Картошка тоже нынче хоть куда, по кулаку, как говорится, клубни, и даже уродила лебеда со свеклою купеческою купе, и не досуг селу глядеть в экран. Тут у крестьян иные разговоры и оживляют генеральский план. Гудящие на станции моторы армейские не отменяют дат и праздников, что к солоду привычны, и водится с гармошкой автомат. У жаркого на ощупь пограничья, у Климова живительная сушь, не ставшая родительницей зною, такой я знаю, урожайный куш отхватывают лишь перед войною. Шлем над ликом дола, лука зеленая стечны, и под железом красным школа, моя владычица весны, у старомодного штакета, в охапку взявшего сирень, блестит, как хром велосипеда, громами вымеченный день, заросший парк и сад хрустящий, и любопытный огород из-за угла на нас глядящий, разинув тыквенный свой рот, а мы такие непоседы, еще от счастья без ума, хватаем стоптанные кеды и золотистые тома, мир перевариваем рьяно, как будто мамины блины, таится в зарослях бурьяна пред ощущением глубины, гора как шлем над ликом дола, пред входом кружка и титан, и по стечне родная школа плывет владычицею стран. В моей постели льнут волнами свиристели с желто-белыми хвостами, златогрудными крестами, с озорными хохолками. Сад слетает облаками, будто колкие рубины, сладость сыплется с рябины. Свиристели чередою, вслед за первою звездою, налетели, как хотели, после ветра и метели. Под крещенье высшей пробы ловят ягоды сугробы, может, делятся так стаи со щеглами и клестами или с теми ж снегирями, как январскими царями. Свиристели, свиристели, всю рябину просвистели, но горит над деревами
та ж звезда, что и над вами. Я чувствую волнение грядущей победы нашей русской толоки, оболганной, запятнанной и мущей. Одни лишь золотые пятаки, дотесанные языками избы, шершавые от кваса и от щей. Мы победим всех завтра, лишь бы себя понять без всяких толмачей, кто царь Руси, а кто Кощей приблуда, кому давать обед, кому обед, кто сверху к нам пришел, а кто оттуда, где наш, где тот не наш, как говорится, свет. Изба коптит от голубого тлена, бурчат искусно холод и тепло. Мы 1000 лет по собственной вселенной таскаем Русь, как Божие тегло. Кому пришли, к царю или Кощею, теперь уже отмахнуться не с руки и не вязать же вервию на шею, пока есть золотые пятаки, и есть подъем, и есть паром до Крыма, и гордо ковыляющая степь, и ужас отпадающего Рима, как ржавая кощеевская цепь. Я чувствую волнение в русском горле, победы той, что ждали 1000 лет, как на ковре летучем, на погоне, спускается в Россию белый свет. Лунмадан исколь. Ачим быть тишеде, жугуль тыльяс, нормам шелам каштывламын тыр. Виджедласым кутлатыны сывде, ерсапелыш, менам чилядды. Парман. Бутчакы ашань özyaman, вырыс, пипугар, вижен пыртмаша, кыч. Юрте кольмада, арыслан кырыс, талым гортынна пукаша скыч. Котка чумана ботчины муна, кыщись вот была, котор топон. Не в кот лоб была, а сейчас эджвуна, а чем пора, майша бедуна. Сину парма, петнучач дом. Мы латаджин. Куншима щиклан ошен шиняс. Жугулёвла, не кот сенозов. Бурный чочкарта лишний мяс, не кот домой, грездель, тёнко. Гажащиктен коркавалы шущан, олам из вавруш и пуис уч. Кампас вылын, няньлан дарвин тушес, он цены бундершама куч. Кутыш коршню, кывьястен извила. Чулан кылмат бурас бижнесек. Полян шащиктай, кузнинова. Ты воджинме копыр юра, век. Гущеникан пелядника шепкара, в очах Торьян, озыков. Менам щинны видят ты вещь когда, не нам еще не сещал бы пол. Вещь кывьет моттешка жубыльта, овла паныч вичка тизертел. Тулет чем доланте век гугада, кучен меча мойдан кать эзвав. Рокудем, но овламами мыжаешь, эжджик медем олам лёпнут лет. Черновик яс оламадет абуэш, бульпов гижны не коттет осщет. Сылар гижат ясыз, зевшона дыш, си олмадет был ясас, батмам керкасы, вылваничсы. Наташа, энакыв. Кунта шойтан, минам кылбо. Кунта шойтан, минам кылбо. Будьте шоя ваша мож. Етрадлистай пек натуртан. Йырым каранташай. Нуж. Коршатене тылыш, модас, кадыс леба, колево, олам муна, чукурлода, гижишенма, эгнало.
Gașcă modliși vă știnăgeți, mecăd abălui bor, loc, da menșim bună săcel, loc, da menșim iugrăt ior, te ne lecuit nemekuta, modliși pușile, okșet, gașcă te căd Iozepeta, gașcă Luana poet. Ходила, неж Егор такая, озер арли зарниса, къмпу да сивая. Сământecă. Mi-astrăm loșe dalo moj dias, uite-te gola, ozlălio, Дичайте мене котка ордиас, та шутна стыркас гăgărbov. Регит șurusă ce mortes, mi-atim săcăt, öticăv, i daști purtne мене гортас, но șolăm pučki și e, es săv. Me sământecăt vălășuda, i sământecăt ozrlov, me moj dias loședlene, dugda, te orice, necodoskov. Ну уж если выдержитесь, то нам грех не держаться. Нам грех не держаться. Да. Правильно. Я уже и забыла, что Костя тут был. Вот хирургию сейчас получится. Вот вообще не получится. Он тоже мгновение делает. Он что так разные, знаете, разные личности. Вы уже выступали? Я уже, я сегодня... Извините, пожалуйста, я вышла. Папа, ты еще не клуб, либо тена. Лоши не обидят десного папа, будьте ты с улагом цены. Є стопади носки, лантачин, и самых сет, гăgărvoi, лолут биен, и устаны в очемет, ваус влог целуджу дрвинан, ваберга чешурюми, кучами сетыш мына, ваус пусат, пычка сби. Чандыркола відчишно лунса, веща става скор, лічила слов. Кучандыркола відчишно лунса, медвір гырдлас, ушиню вжов. Ставас ладмас, те така данашта, ставас ладмас, і відчишан хат. Самун верманка, лунса ін кашта, кортай шарвичис, єджутен сад. Руасила, лоджичи суджит лебач воиса шиндора, петка деташти на вас урайон, юис, но ваус соколи, василу мияноску, вамиян шин вайсула. Вероникала, горза он шираш, кучей лоин, выляня допуджертин нелылын татын, кажет часорчан те, кытанка матын, Cum universite pondășciuc sa și gloi, câni șoala scăra, holănin gorta, te bâtte căsălin, votăs giutena nodi sălă, bergăcean tuivălă, estăr mădără. Гортен, ошимсаен пояс, кыкчой, бабылыш кута киса, пыля ладой, мыдавик сотчымын, голос ущет, Кодлишне дойсами пыляла сет, пыляла олам быт, пыляла век, и мешень, и пояс, и ломала кыла, и мег лебала керкан, кокни ловшила, и мама там, но кодика острому, абу, вотчиман кычака, петама баба. Гощааса, и джоричес гăgăr, и тевич се вуджа, еджет пашка маныл папа. Ты над югă, лоптучка еджа, и метебърша вошлала, и метебърша термаша соба, но те ылышча, шелыштан кинат и лебжа. Еджет лебачан выладжы, шенжа, сеща кажала, джорич се вуна дишетна тена, и кян джориджа тена, коршаме немус. Cată naposti, Giulia dârșa bătânos. Nevoie asta măzână, a te termașan vizut năvogea, met codlă îngălăzână poptână, măp, dacă.
Григорьевич Ванилович, Давид Константинович Осипович, Владимир Владимирович Ставился. Жито, ну, рудовские сувениры. Жду, когда осенний дождик мне снова дорисует твой портрет. Не умочь домашнего уюта, и по комнатам всю ночь ходишь, глядя в стены тупо. Разожги камин в ночи, не костер в лесу, но все же песню избора включи. От тоски авось поможет. А кому иметь камин не позволят сбережения, можно ноги прислонить к батарее отопления и поближе положить шпалы маленький кусочек, ощутив, закрыв глаза, аромат вокзальной ночи. И слегка, чтоб не устать, раскачай качалку кресла, снова в мыслях уезжай, в путь, как раньше, неизвестный. Стук колес изобрази, тапком по полу ритмично, но не громко, чтоб сосед не ответил, как обычно. Если созданный мираж облегчения не приносит и бродячую душу вновь путь неведомый уносит, одевайся и иди в кассу ночью за билетом, не откладывай, не жди до весны или до лета. Для души бродячей нет эффективнее лекарства, чем звезды далекий свет и дорожное мытарство. Ильич Быкиной, прошу. Где Людмила? Я вас спрятаться за Валентину Владимировича Быкина. Костенька, ты куда исчез? Ты 29-го придешь? Вечная мука и вечная радость. Слушать люблю, читать ненавижу. Страдаю, переживаю, ну ладно. Я познакомилась в своей жизни с одним очень интересным человеком. Это стихотворение написано по его воспоминаниям. Он служил в Душанбе, и они вывозили оттуда русских детей и женщин в вагонах из-под угля. Не жги меня ты воспоминаниями, сам как в бреду. Я не могу жить в твоем изгнании, в твоем аду. Знать не желаю, в каком неведении душа легка, как ваххабит ваш состав расстреливал из ДШК в полувагонах со знаком беженцев. В тот страшный час от пуль спасались детишки, женщины и двое вас. Их прикрывали в пути трагическом от злой беды, чтобы просохли на детских личиках от слез следы. Ты мог укрыться в дороге длительной, спасая жизнь, но, поднимаясь навстречу гибели, кричал «Ложись!» и расцветали в метальные розочки, и жглись края. Летала рядом с Хармоном лодочкой судьба твоя. Никто не плакал, страх не выплескивал и не кричал, когда ваш поезд, стуча колесами, мосты качал. Ты был их ангелом и хранителем, вставая в рост, когда порвался, как будто нитяный, последний мост. И только после, от боли скорчившись, стирая грязь, командировка, похоже, кончилась, сказал, смеясь.
Я откровенной твоей суровостью всегда горжусь. Ну, выключаю сердито новости, скрывая грусть. Стряхни сегодня, сегодня выплесни и страх, и боль. Свяжи наш мир на живую ниточку. Поверь в любовь, но не поверь, что всегда в неведении душа легка. Твои ладони, тепла и преданность, моя рука. Раз последняя, тогда любимая. Самая красивая молодая, а всю не разрешает. Каждый день наш наполнен счастьем и надеждой, что все устроится. Мы живем с тобой в настоящем, значит, не о чем беспокоиться. Мы не дети с тобой, оба из коротких штанишек выросли. Так кому ж кроме нас попробовать наши чувства словами выразить? И давай мы не будем прятаться за чужие слова избитые. Сколько искренней, светлой радости нам подарят сердца открытые. Не придется ни лгать, ни каяться, будет каждое слово дорого. Пусть года наши с горки катятся, настоящий — это здорово. На хронику случайно задумался мой шаловливый внук. Голубчик, отчего ты так печален? Притих внезапно. Почему ты вдруг? А там детей убили понарошку. Ведь это сказка, бабушка, скажи, и девочка лишь полежит немножко, а после встанет, к маме побежит. Нет, он хороший. Девочка не встанет и не поднимет спавший башмачок, и не прошепчет ласковое «мама», и не раскроет сжатый кулачок. Не побежит по лугу мальчик русый, и тот, другой, и тысячи других с детьми воюют, подлецы и трусы, фашисты. Ты запомни их. В пустых глазах ни мысли, ни сомнения, безлик фашист, и многолик, и страшен, не знает ни любви, ни сожаления, и недостоин править миром нашим. Сменились вскоре кадры роковые, о чем-то пела гордая Пиаф, роняли свечи, слезы восковые, так безотрадно, горестно устав, а после с запада спешили эшелоны, и знамя над Рейхстагом кровью чистой, и шли по Красной площади колонны плененных и поверженных фашистов. Очнулся внук. Бабулечка, ответь мне. И сжались кулачки, и дрогнул голос. А как ты думаешь, у них бывают дети? Скажи, а то я очень беспокоюсь. Да чего же, милый, объясни. Ответил мне малыш весьма сурово. Я думаю, вдруг вырастут они и будут убивать детишек снова. Ну, закончу так, шуточный вариант. Где-то тут метла моя пылится. Как же про нее забыла я? Оттого, наверное, не спится и тоска у сердца, как змея. Поищу-ка я свою подружку, добью пыль, перевяжу покрепче и, забросив мятую подушку, с нетерпением встречу этот вечер и шепну: не подведи, голубка, полетим. Нас ветер вольный ждет, весело расправит крылья юбка, месяц желторогий подмигнет. Надоело быть прилично скучной, погуляем нынче мы с тобой. Ночь одна такая, многих лучше. Запер дом, воспользуюсь трубой. Удержать теперь никто не властен, в ожидании конь копытом бьет. Ночь грядет и обещает счастье, небо распростертое зовет. Спасибо. Вот Наталья Зонова дает свое время Алексею Зубкову, но все-таки одно стихотворение, я думаю, она прочитает. Этими словами я вымаливала мужа к жизни. Обиды настолько в прошлом, другая жизнь. В этой нет ничего. За рождение дня и неотступное, слышишь? Живи, держись, за край надежд. Оттепель меня за неусыпное, Боже, тебя храни, за неустанное, верю в тебя, родной, лучший подарок на Рождество просить стану. Вернись, мне не жить одной. Спасибо. Для тех ночей, когда смыкается, не смыкаются глаза, моя причудливая память приберегает поезда. Дремала книжка на подушке, дремали все, а я не спал.
Бил колокольчик ложки в кружке, был запах раскаленных шпал, и каждый день был небывалый. И небо, облака кружа, моей душою обнимало все бесконечное себя, но слабнут силы заклинаний, и стыл ветер зимовей кружит листву воспоминаний в аллеях памяти моей. Просты сюжеты всех историй. Пылинка в солнечном луче промчится сквозь любовь, сквозь горе и растворится на свече. Ты сложила в ладони наши, кровь божественной любви наполняет их, как чашу. Грейся, радуйся, живи. В суете нет места сути. Чуть ладошку поверни, просочатся по минуте годы, месяцы и дни. Все во времени потонет вдоль божественной оси, полные любви ладони, сколько сможешь, пронеси. Мысль человека не убить, не сжечь, не утопить, не сглазить, не подорвать, не отравить, не переврать, не приукрасить, не перестать ее любить. Она не более чем есть, естественнее быть не может. Она ведет тебя на крест, она ведет иглу под кожей, она возносит до небес. Мысль без начала, без цены, без формы, возраста и цвета, в отличие от нас, поэтов, ее часы не сочтены, ее мосты не сожжены. Она не думает об этом. Молчание реки. Течет река, не зная языка, ни русского, ни коми, ни иного. По ней плывут цветы и облака. Молчит река, не говорит ни слова. Река и речь, язык наш не забыл. Одна у них природная основа, но речь на дно осела, словно ил. Молчит река, не говорит ни слова. У Стикса невысокая волна. Кто не прочел молчание речного, на время лишь поднимет ил со дна, и вновь река не говорит ни слова. У толпы такое право, у толпы такой невроз выбирать себе вораву. Он ей ближе, чем Христос. Покаяния в ней мало, ей кураж необходим, и в душе она мечтала стать разбойником лихим, накричится на Майдане до забвения и угроз, а придет домой, устанет, как темно, спаси Христос. Стоял, родился, когда я, и вряд ли я вспомню погоду, когда, обретая свободу, душа моя выйдет из тела. Тепло ли? Тепло было? Буря шумела? Не вспомню. На небе прохожий вдруг спросит: денек был погожий? Денек, да и век был короткий. Всю жизнь слушал метеосводки. Зачем? И ответить не в силах. Лил дождь или солнце светило. Стояла погода какая, родился и умер, когда я. Усталая столица ждет рассвета, хоть прячет ожидания во мгле. А добрая придет из Назарета, а добрая приедет на осле. Что может ближний свет от иномарки? Провинции простые рыбаки передадут благой просвет от Марка, Матфея, Иоанна и Луки. И то, что до конца необъяснимо, вдруг осветит сомнение сердец. Услышит город: любишь ли ты, Симон, паси моих растерянных овец. И пастырь городской столичной ночи поймет, что пройден утренний предел, что поведут его куда не хочет, и что распнут, как он того хотел. Господи, это Россия, разве суров и дик, благовест пасхальный, церковно-славянский язык? Сказка кончается скоро, водка, но не зима. Горе бывает злосчастным, луковым, от ума. Господи, ты это знаешь, знаешь, они низги, в русских равнинах не могут
видеть твои враги, мысли их нетерпеливые, в мудрых глазах темно. Господи, дай ему видеть то, что тобой дано. С нами пусть сварят каши, и с нами хлебнут кисель, только не дразнят медведей, не дразнят даже гусей. Сказка кончается скоро, водка, но не война. Господи, дай понять им, что это твоя страна. Чертова гора. Помните, у Матфея есть: если вы будете иметь веру хоть в горчичное зерно и скажете горе сей, перейди отсюда туда, и она перейдет. Поем молитвы, тропари и песни, но род неверный, что-то в нас не так. Вновь чертова гора стоит на месте, с души не сдвинуть гору ни на шаг. Мы повторяем: шла бы ты отсюда, пора уже, ты двигаться должна. Но не выходит почему-то чудо, выходит что-то ссора и война, мечи, огни, потупы и химеры, хотя порой и переполнен храм. Стоит гора, не слышит нашей веры, и небо загораживает нам. Соседка сажала укроп, утром смотрю из окна, вырыли странные люди окоп. Видимо, будет война. В город вошел чужеземный язык и наполняет базар, и подступает к домам борщевик, неприхотливый анчар. Город пока еще кажется наш, а не попкорный дынь. Что-то пейзаж стал похож на блиндаж, а на плакатах латынь. Мне объясняют, совсем не окоп, и я напрасно смущен. Эту траншею вырыли, чтоб лучше жил микрорайон. Я им поверю, но только на миг. Мне вся картина ясна. Прямо к домам подступил борщевик. Видимо, будет война. Отпуск в Донецке. Мой друг поехал в Донецк. К тестю поехал на лето, а там огонь и свинец. Снаряды там и ракеты. Ранен, но не в плену. Помимо воли и планов его втянули в войну. В ночной удар партизанов хотел попить самогон, попеть хмельным о Майданах, попал под шибку племен, тектонику стран и кланов, и тестя убил юнец от страха, чтоб стать гвардейцем. Летит, как время, свинец, простое русское сердце. Товарищ мой не поймет, с какой все выходит стати, поймет теперь миномет, кто гетман, а кто предатель. Хотел попить самогон, задет снаряды осколком, отряд его окружен в одном шахтерском поселке. Я дозвонился, живой, домой не пора вернуться? Ответил он: скоро бой, и русские не сдаются. Что нам сдаваться, когда такое жаркое лето, когда седьмая беда еще не нашла ответа? Охотник мой, друг, рыбак, стихи уважает, брашку, не знаю, вернется как, себе на мизень Ивашку. Американская трагедия. Он кружит уже, черный ворон, над гордой державой войны. Погибнет Америка скоро, Америки дни сочтены. Сны разума с гордой наукой рождают свирепых акул. Летит томагавк Чингачгука, включен электрический стул, пыль звезд полосатого флага. В урочный посыплется час, недолго осталось Чикаго, недолго осталось Техас. Спешат и тайфуны, цунами, да хоть бы пьяный ковбой раздует высокое пламя, закрыв им простор голубой. Сердито вздохнут океаны, наступит иной произвол, останутся лишь тараканы, на стрите которой увол. Да, есть справедливость на свете, похожая часто на морг. Недолго осталось Манхэттен, недолго осталось Нью-Йорк. Геополитическим гадам пусть меньше, всему свой черед. Но как-то спасать будет надо нам американский народ. Не жаждем ни мести, ни крови, теплу нас учила зима. Пора уже, лучше в Ростове для беженцев строить дома, спасать от грядущего ада исход вавилонских племен, от бомбардировок Белграда, донецких детей похорон. Уже поэты, но еще мальчишки, защитники идеи и земли, ушли на фронт. Ни записные книжки, ни головы свои не сберегли, неторопливо, деловито, хмуро убила их великая война.
история родной литературы, не вспомнят их простые имена, и только незаметно краеведы опубликуют сбивчивый рассказ о посвященных в чаяние победы, о трепетно молящихся за нас. Не читай газеты, человече, постоянный нервный разнобой, уличную торопливость речи. Пусть они волнуются тобой. Что тебе, в канаве или луже найден труп вчерашнего суда? Что тебе, неизлечимый ужас новостей их, ржавая вода? Что тебе, расхристанное слово, времени каприз и перефраз? Почитай печального Иова. Бог идет, проходит мимо нас, сердце забывает разговоры, утренний туман и снег свобод. Бог идет, передвигает горы, скажет солнцу, солнце не взойдет. Учение — свет, а не учение — тьма. Об этом знает каждый человек. Но я смотрю на толстые тома, на книжные ряды библиотек и думаю, как странно мы живем. О чем читаем, не жалея лет? В Сахаре больше света, чем в любом земном пределе, только жизни нет. Друзья мне пишут, снится Воркута, и улицы знакомые, и люди, и будет время, как-нибудь они заедут, если только время будет. Читаю письма, думаю о снах, в них Воркута мне никогда не снится, хотя со мной рядом, как жена, зубная щетка, чаша и цивница, как я не жил, о чем не сожалел, какую бы не выбирал дорогу, но мне не снится город Воркута. И слава Богу, как может сниться мой убогий край, где снег да пыль со снегом снова, неужто в ваших светлых городах, друзья мои, порою так хреново. По пути. Не умирай, мой город, подожди, еще ты нужен, после передышки вернутся энергичные вожди, еще подставят лагерные вышки, еще услышишь лай служебных псов и конвоиров разговор сердитый, как в мерзлый рельс ударит философ и европейской жизни композитор. Не умирай, мой город, близок год, когда, проснувшись в сумрачном бараке, начнут обычный утренний расчет свободных экономик Пастернаке. Не умирай, мой город, близок срок, на снежном и отверженном просторе ты снова прояснишь насущный прок снов разума и общих категорий. Был Пушкин убит на дуэли, от пули стихи не спасли. За то, что чужие постели до свадьбы любил с Натали, сказал монастырский послушник, кушая со мной постных щей. А ты, брат паломник, не Пушкин, умрешь на постели своей. Добавил зачем-то с печалью, теряя ко мне интерес, как будто бы я отвечаю, что не промахнулся Дантес. Знакомство с Критом. Вздыхает море, греки ходят рядом. Я в первый раз смотрю на остров Крит. Душа моя, что мне от Крита надо? От моря, что вздыхает и ворчит? Я вновь смотрю на фикусы и лавры и узнаю, что 100 веков назад водились в лабиринтах минотавры, хотя веков, пожалуй, 50. Но вымерли, пожить у них не вышло, и климат им хороший не помог. А мне как жить? И дома людям лишний, душа моя, и здесь я одинок, живу такой не греческий, не складный, а сентябрьские разглядываю дни, а мимо ходят девы, Ариадны, и кажется лишь нитку потяни. Но не ищу я нитку русским взглядом, душа моя мне это не велит. Вздыхает море, греки ходят рядом, и я вздыхаю и смотрю на Крит. Звезды. Как странно, что вышло в итоге молитвы мои и труды, мои рассуждения о Боге и смерти тебе до звезды. И больше тебя не тревожит, что Ямб не похож на Хорей, что истина будет дороже Платона и лучших друзей. Не спросишь уже удивленно,
что небо имеет в виду. Пошел бы ты с этим Платоном, все честно, конечно, пойду. Пойдем мы с Платоном, жалея, что столько вокруг ерунды, что мир, где страдает идея, кому-то совсем до звезды. Баллада о бокале. Неловко я бокал поставил, разбился вдоль и поперек. Как много выучил я правил, а вот бокал не уберег. Я знал, что иней в песне синей, я знал, что рыбку из труда не вынешь без труда. В мартине неплохо бросить кубик льда, порой меча острее слова, хоть 8 бед, один ответ. Не покупай коня хромого, купи себе велосипед. Мужья едят без меры груши, какой бы край не убежал, любовь бронзбойтом не потушишь, высокой сложности пожар, все правила строги, все правила правы отчасти, сказал сознание поток, и я разбил стакан на счастье вдоль и поперек. Хитрон Христа. С эпиграфом из Иоанна. Воины же, когда распяли Иисуса, взяли одежды его и разделили на 4 части, каждому воину по части и хитон. Земную ось сорвет снаряд фугасный, и белый стронций упадет дождем, и станет океан моторным маслом. Нам надо оставаться со Христом, держаться за края его хитона, последней верой в полноте времен, когда планета верит раздраженно, и океан, и масло, и хитон. Это есть такая улица в паре. Эту тихую улицу почему-то назвали именем Клары. Цепкой, шумной и энергичной женщины. Редкие автомобили проезжали по улице медленно и осторожно, тротуары никто не видел, и за права женщин никто не боролся, лишь выли собаки, лениво выли, как из-за заборов деревянных домышек. Мол, чего ты ходишь праздный прохожий? Здесь не Рейхстаг, не концерн Боша и не табачная фабрика. Не мешай, под каждой старенькой крышей хранится русская тишина. И на крыльцо выходил дед в калошах и успокаивал верных стражников, одергивал цицка в вздохе. Русская тишина. И я продолжал свой путь, не замечая знакомых. На улице Клары Цеткин, на окраине раздраженной эпохи, я видел женщин с пустыми ведрами, первый снег, цветение черемах, недавно хриплых собак перекричали бульдозер и вибромолот, еще раз хворосмеситель и скрипер, и моей тишины не стало. Строят многоэтажки, шумят, как Клара Цеткин, изменяют город. Недалеко до борьбы за права женщин, до интернационала. Неделя о блудном сыне. Возрадуйся, брат, лютеранин, и брат мой католик, будь рад. Не умер я в тьму таракани, вдали от отцовских палат, был мертвым там, только не умер, совсем пропадал, но живой, и после глубоких раздумий к отцу возвращаюсь домой. Хотел я отчаянной доли, с люхими вязался людьми. Возрадуйся, брат мой, католик, меня от души обними, мой брат, лютеранин, скорее обнимемся. Я не пропал, хоть слушал я ветреных геев, и с блудными девами спал. Я в тьму таракани речистой наслушался всяких чудил. Чего же вы, братья баптисты, бубните, что деньги пропил? Простите, что бензоколонку на долю свою не купил. Отец заколол мне теленка. Сегодня прощение и пир. Монгольские жабы. Старик в дверях пивного паба, куда случайно я зашел, назвал меня монгольской жабой. Но я не жаба, не монгол. Я книг прочел научных массу, узнал у жабы серый цвет, низ желтоватого окраса, но у меня такого нет. На теле, кроме бородавок, есть бугорки, и много их. Я осмотрел себя до плавок. Нет у меня примет таких. Я книг прочел научных массу. Старик в дверях сказал мне ложь.
На монголоидную расу я абсолютно не похож. Ни узких глаз, ни перепонок, ничем таким не знаменит. И я заплакал, как ребенок, от нанесенных мне обид. Не смог в волнении сдержаться, но от обиды не зачав. А сколько их, подпитых старцев, шумит порой на площадях, а сколько их, гостей почетных, борцов за разные права, шумит на площадях болотных, кричат нечестные слова, напьются в пабах крепким пивом и врут, не ведая стыда. А врать нельзя и некрасиво. Да хватит квакать, господа. После похорон о покойном с трагедийным жаром говорили, как он был любим, и что стало смерть его ударом для друзей и всех знакомых с ним, что он был трудягой, оптимистом, не жалел на белый свет души, что кормил с руки дворяд пятнистых на почти последние гроши, и меня в небесную дорогу станут провожать. Наверняка скажут, что забыть меня не смогут, что на сердце рана глубока, и расскажут с чувством и подробно, всех любил, ни в чем не виноват. Как неловко все же, неудобно. Будет слышать то, что говорят. Про Москву. Огнем реклам своих гордится, а также улицы дорог. Горит в огне греха столица. А кто поджег? Горят сердца, горят палаты и даже небо над Москвой. Но кто пожаров и растраты? Да мы с тобой у Ярославского вокзала, приезжим с северной земли, огня в душе не хватало и подожгли. Вот я про стихи Радека не могу сейчас найти так быстро. Ну тогда про автомат хотя бы найди. Все, последнее стихотворение вот про Воркуту еще читаю. Или вот давайте «Храм на камне». И про Воркуту. Все, я передаю микрофон и шарфик народному поэту республики Коми Надежде Мирошниченко. Так я тогда говорила, потому что тонула в друзьях, в изобилии встреч, потому что все были живыми, кого я любила. И не надо их было тогда ни стеречь, ни беречь. Я тогда говорила, художнику лучше в пустыне, где никто не мешает, где с музой наедине. Они уходили, живые. И нет их отныне. И нигде не найти. Даже жизнь обыщи, не отыщутся даже на дне. А теперь и на людях мне света и музыки хочется, чтобы... Что там разметало? Не помню, что там разметало там напрочь, как в жизни зарю, чтобы муза навеки забыла мое одиночество. Я люблю одиночество. Я уже не говорю. У меня в крови океан, у тебя в крови Тихий Дон. Здесь монгол, полон да курган, там пират, курган да монгол. Но когда в ночной тишине сердце соловьем запоет, океан притихнет во мне, к Дону тихо-тихо прильнет. Тихий-тихий, что же ты стих, а еще шумел, что велик. Хватит соли им на двоих, тишины хватило на них. Но пока винится волна, и пока все воинства спят, на Дону, на Тихом волна, в камышах качает утят. Я сегодня
Петрониус. Почему? Потому что я сегодня читаю те стихи, которые, может, вы и знаете, а может, и не знаете, но которые я хочу, чтобы послушали наши гости, потому что они мне очень понравились. Потому что сегодня я наслушалась замечательной поэзии не нашей республики, но русской поэзии тоже. Понимаете? Я очень рада, что сегодня они послушают наших и послушали хороших поэтов. Это и называется нормальная жизнь литературы. И наша республика уже 20 лет назад я сказала, что мы поэтическая столица Севера, наш Сыктывкар. Вот. Потому что вы, Вологда, вы уже не север. А Киров – это уже юг почти, понимаете? Поэтому мы вас не оскорбляем, с нами вы и соперничаем. Но тот север пусть знает, что мы поэтическая столица русского севера. Все. Мы поэтеляне написано. Ходим по горам, ползаем по дну океана, в космосе ответ не находим, и снова вперед. Где же этой тайны ключи, говорил постоянно. Как же нам избавиться разом от наших невзгод? В нано ищем ответы и в макрочастицах, путаем болезные вновь рафинат и ракит. Все-то нам хозяйка горы этой медной блазнится, все-то этой ящерки манит седой молоки. Малых накормили и средних, а нету разгадки. Эти перетерпят, они натерпелись в веках. Только говорим, новые в стране непорядки. Где же этой тайны ключи? А не то опять пух и прах. Землю поделили на вотчины и онемели. Кажется, соседям вкуснее. Пойди перемерь. Тайна моя тайна. Но все-таки люди не звери. Почему ж тогда опять человек человеку зверь? Тайна моя тайна великая, как Преснодева. Совестью не мучайся, Родина, время придет, и мы снова выдохнем. Русские, где вы? Да простит ли игрища эти нам русский народ? Ой, какая произошла беда, а никто не всполошился вокруг. Вот еще упала одна звезда, навсегда покинула звездный круг. Да не с неба падала, между строк, чтоб бумагу белую не морать. Я видала это, да я не бог, чтобы звезды падшие подбирать. Да еще в ответ-то не промолчит, станет трепыхаться, да полыхать. Да еще уколешься лучи, вот я и оставила потухать. Потихоньку сузился звездный круг, у него, видать, все дела, дела. Та звезда упала, ну знаешь, друг, никакая новая не взошла. А были в грязи безобразными, казались серыми, похожими, под ливнем оказались разными, а больше честными, хорошими. Он спросил, а ты меня любила? Я сказала, конечно, нет. Он спросил, а ты меня забыла? Но ничего не услыхал в ответ. Что говорить, когда и так все ясно? И я любила, да и он любил. Но молодые тратят жизнь напрасно. Уж слишком много и надежд, и сил. И вот теперь, когда растратив силы, мы встретились в надежде на ответ, и он спросил, а ты меня забыла? Я сказала, ну, конечно, нет. Неужто, царь, боишься ты врагов? Так оглянись и набирайся силы у наших героических веков, где наших предков славные могилы, у наших уничтоженных святынь, которые восходят облаками, у наших несгибаемых твердынь, что крепче духом, чем гранит и пламя. И в день Казанской, глядя в небеса, проси прощения на глазах Европы, народу, что для Бога родился, а тратит жизнь на пагубу и ропот. Проси прощения тронной толпе за то, что имя русское не в силе, и будешь славен. И ура тебе, когда вернешь бессмертие России. Памяти моего мужа будет 2 года, как его не стало.
мечтала, мы прожили 50 лет, месяц не дожили до золотой свадьбы, вот 20 июня будет 2 года. Реквием. Пыльный привкус южных городов. Да, пыльный привкус южных городов. Острый холод северных окраин. Чем я заплатила за любовь, Родина, к тебе, родной, не знаю. То ли жизнью, то ли суетой, что от зыбки до креста любила, но досталось жизни бы второй, разве я бы что-то изменила? Вот уже и рядом нет того, кем дышала и не замечала, жизнь проходит, крепнет ремесло. Что за что? Давай считать сначала. Только свет исходит от того, с кем и я прилягу позже с краю. Дорого, что стоит ничего. Вот и расплатиться чем, не знаю. Скучно, понимаешь, время кончилось, праздничных ошибок, ярких встреч. Ветер пробежит осенней рощицей, некого и незачем беречь. Родина распалась на окраины, центр, считай, почти сошел с ума. Не хватает Авеля и Каина. Точные какие имена. А сегодня все полузапутано. Что какой-то там полумелод. Мужики вчера пошли за утками. Утки в эту осень первый сорт. Но ты знаешь, я привыкла к черному хлебу. В этом нет моей вины. Скучно, понимаешь? Время вздорное, ну хотя бы не было войны. На светлой седмице шмель летит, как пуля, не вернешь вспять. Ходит баба Юля, зовет убивать, и косою острой машет притом. Братья и сестры, убивать идем. Юля смотрит грозно, искры летят. Братья и сестры убивать не хотят. Весна за окошком, 14-й год, а по дорожке Пасха идет. А кто же знает, где живет разлука, или когда оно закончится, счастье? А было жалко выпускать руку, а стало жалко говорить «здрасте». А было сплыло, а теперь стало. Не говори сейчас, что так больно. Я всю тоску уже разметала по закоулкам встреч судьбы колокольной. А если так, то зачем снова, когда сгорит, не собирай пепел, не говори, что ты нашел повод. Мне объяснить нескладный свой лепет. Я не умею повторять россыпь. Я понимаю, что сама дура. Не говори, что на мои слезы. Ты свою душу научил думать. Медный всадник, он скачет и скачет в безумную, это очень надо, стихотворение, извиняюсь, он скачет и скачет в безумную серую даль. Один написал уже: утро туманное, значит, бывало, что небо клубится, как пухлая шаль, а сердце томится, а совесть проснулась и плачет, а топот все громче, он разрушает предел, а всадник остался, он словно одуматься вышел и что-то бормочет. Я, видимо, не доглядел, что будет, и дальше не слышу. Но, может быть, всадник, уже не осталось идей, поэтому конь умчался в неведомый сумрак. Зачем ты печалишься среди непролазных людей? Один написал уже после былое и думай, и что не пиши, и куда ни скачи сквозь туман, но вслед за тобою проносятся лунные тени, и кто-то бормочет: прости меня, мой Тамерлан, а кто-то пред Господом снова упал на колени звезды. А мои друзья, ребята шалые, они несут, как все, свой тяжкий крест, но порой сквозь что-то там чувства запоздалые вдруг впадает в яростный протест. Васька, он того гляди отправится в край, где раньше нашего заурал закат. Говорит, чему тут буравится, там по-русски звезды говорят. А другой просил не звать по имени. Повторял, что-то утверждал, что он теперь не тот. А какой не сказывает именно, только повторяет все не в счет. Мы пытаемся
Мы ему пытаемся подсказывать, что звезда, она звезда и есть. Нет, он говорит, голубоглазые только там, не желтые, как здесь. Я не знаю, как мне... я не знаю, как мне с этим справиться, раз они не справятся с собой. И хотя им эта жизнь и нравится, все же тянет их на смертный бой. А моих друзей поили досыта, сразу жёл мертвой и живой водой. Смерть сама ходить боялась до смерти, к ним случись чего за лебедой. Потому они, видать, и выжили. А теперь не знаю, для чего. А над нами небо словно выше звездами, да только для кого. В памяти моей мамы Ольги Кузнечичной Мирошниченко-Кулагиной. Мамины слезы приснились сегодня во сне, в сердце скатились, и сердце споткнулось с разбега. Мамины слезы вернулись тоской ко мне, мне не забыть их теперь до скончания века. Неумолимо сгорела ночная свеча, а до рассвета еще оставалось немало. Как ты посмела, сказала мне сгоряча, как ты посмела. Вообще, так быстро, ведь это же мама. Перед крещением на улице было светло. Видно, в сугробах купались далекие звезды. Только на сердце отчаяние камнем легло, но для отчаяния было бессмысленно поздно. Белой зимою и мама угасла, снега быстро горела, а тихо-тихонько угасла. Мамины слезы, наследство мне, как жемчуга. Мамины слезы, они не бывают напрасно. Вечная русская песня памяти моего мужа Анатолия Федулова. Вы вот говорите, он тебя жалеет. Вы вот говорите, он тебя лелеет. Вы вот говорите, он по тебе страдает. Вы вот говорите, он же тебя не знает. Он меня лелеет, он меня просто любит. Он меня жалеет, он меня просто любит. Он по мне страдает, он меня просто любит. Он меня не знает, он меня просто любит. Вот ведь в какой светелке выжила наша песня. Вот почему так долго-долго мы с ним вместе. Вот почему, к счастью, нас привела дорога. Вот почему Боженька простил нам так много. Да, он меня не знает, он меня просто любит. Он по мне страдает, он меня просто любит. Он меня лелеет, он меня просто любит. Он меня жалеет, он меня просто любит. Ты знаешь, что такое раят? Да по-английски и по-французски, и по-китайски дети говорят. Но разве зря запомнил ты от века, что нам навеки памятью дано свою дорогу из славян во греки, и Куликова, и Бородино? А если русским словом и пространством, которые всей жизни на виду, владеешь ты на зависть иностранцам, ты все считаешь, что живешь в аду? А ну попробуй, русский, не ответить, а то тебя я уж не узнаю. Да где ты есть, разбросан по планете? Ты все еще считаешь, что в раю? То не речка бьет, не медведь ревет, то не пьяный народ кувыркается, то ли пуля в рот, то ли песня птица в лед, не идет полет, спотыкается. А веревка та, словно тень хлыста, видно, неспроста забивается. А гора крута, а беда густа, а в реке вода рассыпается. А какой страшной, как огонь сплошной, да слезой влажной занавесится, да тряхнет мошной, да уйдет снежной, а потом возьмет и повесится. Мне интересно, этот Илюхин где, здесь или нет? Здесь. Где, покажи. Валерий Николаевич, Надежда Давайте Александровна. покажи. Молодец. Штурман, Валерий. Внимательно слушаю. Еще Бог знает, в отличие от вас. Штурман, Валерию Вьюхину. Ты помнишь, Валера,
Мальчик смотрел в небо и крылья чувствовал за спиной. Ну что ж, нет, подожди, если ты помнишь, в небо смотрел мальчик и крылья чувствовал за спиною. Ну что ж, штурман, полетим дальше, над нашей милой стороною, над нашей родиной поднебесной, над нашей призрачной работой. Ну что ж, штурман, возьмем с тобой песню. Потому что мы пилоты. А я, штурман, опять встану рано, чтобы вдвоем задуматься дне рождения. Какие были, видать, изъяны в твоем крестьянском происхождении, что рядом с плугом и коркой хлеба, наедине с родною страною. Ты помнишь, мальчик смотрел в небо и крылья чувствовал за спиною. Ты помнишь, в небо смотрел мальчик, он не забыл, ты его не предал. Ну что, штурман, полетим дальше, над всей Россией чистое небо. Дядя Саша, а в городе нашем был парк и оркестр, оркестр духовой, с площадкой в круг. И был дядя Саша, фотограф и друг всех нас, молодых женихов и невест. И он, как встречал меня, сразу вопрос: как мамка твоя, раскрасавица, ты это не книги, если что, я всерьез женюсь. Больно уж она нравится. Шли годы, но шутки он не оставлял, и мы от души веселились. А папа ворчал, я б ему навалял, да вовремя мы поженились. А в городе нашем Wi-Fi есть и бар, и граф, и об этом есть где-то графа, и даже гостиница есть Сыктывкар. Но нет, дядя Саша, фотограф. Последнее. Последние два. Если меня поймете, и скажете сюда. Ребята, вот видите, зажимают, не дают разговаривать. Сейчас, ребятки, вот. Это я вам не могу не прочитать, потому что Валентин Распутин ко мне относился очень хорошо. Я не могу сказать, что мы были друзьями, друзья должны встречаться часто. Но я могу сказать, что мы были дружны. Когда бы мы ни встречались, мы всегда были рады друг другу, всегда разговаривали только на «ты», и всегда разговаривали о самом остром, совершенно открыто. Он был совершенно другой человек, чем мы привыкли видеть по телевизору, серьезного, в общем-то, человека, не героизированного, ментализированного, вот такого все такое. Он был живой мужик, веселый, остромный. Я говорю: ну что ты вот такой вот так, не везде? Он говорит: Надя, я не могу. Народ уже создал меня таким, он хочет меня таким видеть. И я чуть шаг в сторону, вправо, влево распел. Поэтому нельзя, у народа тоже должны быть какие-то вот его представления вот о нас. Вот. Ну, в общем, он замечательный совершенно человек, это великая трагедия наша. Россия. Я написала это стихотворение, когда узнала за неделю, что ему очень плохо, что он только что вышел из реанимации, что его привезли домой. И я думаю, вот сейчас я напишу, а вдруг кто-то ему скажет, что вот Надька написала, вот прочти, он будет рад. Я написала это стихотворение в субботу, вот, в субботу, а он умер в субботу ночью. И днем они тут же поставили «Спасибо» им, российским писателям. Это последнее опубликованное стихотворение, посвященное Распутину, вот при его жизни. Нам, Россия, нам, кому ты дудочка и гармонь, нам, народу сказки и бересты, обвенчавшим полный огонь, звезды, достающему с высоты, все в тебе единственно и хорошо. Люба ты, по совести говоря, по России радостный слух прошел, 33 вернулось богатыря. Им, кому не нравится моя страна, кому русский кажется язык чужим, кому наша Родина не нужна, скатертью дороженька, скажем им, кому на золоте замкнут мир, кому век привиделся золотым, им навеки тайную будем мы, скатертью дороженька, скажем им. Памяти Валентина Распутина. Ничего писать не хочу. Он ушел, великий молчун. Он ушел, герой и пророк. Прожил он отпущенный срок. Среди имен, событий и век. Он же был не один из всех. Он же был нам один на всех. И на этих, да и на тех. 19-й славен век, но в 20-м жил человек. И такой он был человек, что сошелся на нем весь век. Наши слезы теперь не в счет.
Больше он уже не придет. Наш понять наступил черед. Что же стоим мы, как народ? Спасибо. Передаст белый шарфик поэтической эстафеты своей ученице Инге Карабинской. Когда я говорю русский, я не имею в виду только русский по национальности, я имею в виду, спасибо большое, русский православный народ. Все народы, крещенные в православии, это русский православный народ России. Чтобы передать Инге Карабинской, конечно, слово. Друзья, здравствуйте. Прошу прощения, голоса нет совсем, так что точнее, еще меньше, чем обычно. Поэтому потерпите, пожалуйста, немножко. А всего-то и нажил шалаш, где ни милых, ни рая, где нестиранные шторы играет беспечный сквозняк. Да и здесь еще можно чадить и чадить, догорая. Только до смерти осточертела вся эта возня. Столько лет в полусне, и как вещи забытые, как будто удивишься во тьме, удивишься, споткнувшись во тьме о себя самого. Да, разбитая жизнь и мечта — это повод для бунта. Только кто бы напомнил, зачем и во имя чего. И откуда-то прямо из детства доносится эхом, что свободным и смелым любые открыты пути. Просто взять и уехать куда-нибудь, взять и уехать. Но куда ты поедешь, раз некуда даже пойти? Ведь куда ни пойди, будет память пугливая и нервная, по привычке цепляться за каждый знакомый карниз. Да, разбитая жизнь и Париж — это повод к шедевру. Но пока что в наличии только разбитая жизнь. И сейчас уже лучше не помнить, зачем ты когда-то так легко засыпал, и зачем просыпался с утра. Ты усвоил, что сильные люди прощают утраты, только если простить не останется даже утрат. А всего-то и нажил, себя, не успевшего сбыться, в замерзающих пальцах сцепившего быть и не быть. Да, ноябрь и разбитая жизнь — это повод напиться. Только вот до смешного сегодня не хочется пить. Война. Комод занимает конница. С телека прет пехота железная до зубов. Правый фланг дожимает заплаканная бессонница. Слева скалится первая раненая любовь. В бой уже брошены плюшевые маленькие, девочка шьет без воздуху шапки и зипуны. Толстой безрукой Машке чьи-то достались валенки. Будет невеста зайчику, если придут с войны. Мальчик считает раненых, четок, сосредоточен. Мертвых ссыпает в старую коробку из-под дрожжа. Плюшевый мир не свергнут, вытоптан и бесточен. Трус генерал фон Зайчик вздернут на трильеже. Воздух трещит и плавится, армия обескровлена. Мальчик из спичек делает протезы и костыли. Нынче безрукой Машке вырвало ноги с корнем. Вышитые вручную валенки не спасли. Оловом плачет общее маленькое отечество. Жалкий остаток войска брошен на край стола. Что ж ты не объяснил мне сразу, по-человечески? А что же ты меня сразу не обняла? Уже не больно трещать по шву, уже не страшно сгореть бездымно. Я выбрал то, для чего живу, и я надеюсь, у нас взаимно. От ночника нездоровый свет на звездные отблески едва похожий. А что до звезд, у меня их нет, но и меня у них нету тоже. Мои друзья поголовно пьют, и каждый брошен, и каждый сломан. Ни с кем из них не создашь уют, но с ними я почему-то дома. И мы уже не хотим менять привычек наших, хотя могли бы. Я выбрал то, что убьет меня. Меня устраивает мой выбор. И рукописи горят. Рукописи горят. Три женщины. Я очень не хотела прочитать, правда. Я знаю. Есть исторический момент. Три женщины. Первой просто бывало страшно заснуть одной. И тогда он читал ей сказки из добрых книжек. Отгоняя ночные страхи, берег покой. И когда она касалась его рукой, в целом мире к нему никого не бывало ближе.
И она была нежной дочкой, преданной сестрой. И едва холода тайком пробирались в душу, согревался ею, словно лесным костром, и рождался снова в обыденном и простом, но редчайшем ее таланте смотреть и слушать. А вторая его ироничным и цепким взяла умом. Вся она была сплошной цельнокровным мрамор. И она о нем знала больше, чем он о себе самом, снисходя к нему чуть рассеянно, но притом оставаясь пристрастно, как старшему сыну, мама. У нее был орлиный взгляд, изящный разлет бровей, он дрожал под ее рукой, как в преддверии удара плетью. С ней дышалось горше, безвыходней и больней. Он порой был готов бросить все и остаться с ней. Он порой был почти готов, но являлась третья. И ставила мир вверх дном. Он сходил с ума по щелчку ее тонких пальцев, и она поила его собою, как дорогим вином. И две первых казались просто случайным сном, да и сам он себе казался конвой на пяльцах. И являлась третья, с ней мог справиться он один, и когда иссякали силы, блекли звезды, и она замирала во сне на его груди. Он шептал бесконечное: «Слышишь, не уходи. Вдруг еще неделя, еще минута, и будет поздно». И когда она засыпала в который раз, он смотрел, цепенел, не верил и ждал развязки. И с ее лица улыбались обе, кого он спас. На одну из них он так и не поднял глаз, а другая, кажется, очень любила сказки. Ну, как говорится, обещания надо выполнять. У меня сегодня тоже стихийно сложилось посвящение Наташи Стикин, точнее, стихотворение-то уже, в общем, не новое, но, оказывается, для нее оно имеет какое-то особое значение, поэтому это посвящается теперь Наташе Стикин. Если она меня слышит, сейчас мне очень приятно. Слышит? Привет! Хорошо. А когда узелки развяжутся, станет проще. Станешь ли рощей, деревом станешь в роще, горстью студенных бисерно-ярких ягод, пагодой или снегом на крыше пагод, мятной прохладой, медленной, подъязычной, голосом ли звенящим, упрямым, зычным, взглядом ли цепким, острым, что у колодца, старым колодцем или водой в колодце, спустят ли сходни, вручат билет на поезд. Только вот здесь и кончится эта повесть. Только вот здесь закончится и отхлынет берег песчаный с проседями полыни. Только не плачь, и не на что здесь смотреть. Не провожай меня, незачем, лучше встреть. Нелетная. Казалось бы, до писем ли теперь, когда приспущен флаг на главной башне, и будущее, ставшее вчерашним, растерянно выходит в ту же дверь. Казалось бы, до писем ли теперь, но я опять пишу тебе, не страшно. Казалось бы, куда теперь спешить, когда на всех табло отмена рейса. Сиди в бистро и чашкой кофе грейся, соседа анекдотом рассмеши. А если не поймет, ну, сам посмейся. Казалось бы, сдались нам облака, когда вокруг родное и простое, и есть кого винить в своем застое, и все слегка, не вглубь, не на века. Овчинка неба выделки не стоит. Казалось бы, сейчас домой в душ, а после, согреваясь у камина, дожечь к чертям недоброго помина весь многотомник полумертвых душ и самому сгорит наполовину. Казалось бы, награда так близка, и жизнь войдет и в колею, и в рамки. Так почему же, хоть я и так сочусь из каждой рамки? Казалось бы, какой тебе резон в таком же зале ждать меня на входе? Седьмое небо ливнями исходит и закрывает бархатный сезон. Не с ним ли встречалась воочию? И это ли кредо, эти лихие ее многоточие? Какие спирали, высотные всплески эмоций. Вы это читали? Откуда в поэзии Моцарт? Вы это травили? Так завистью травка зовется. Вы бы это купили. Но это же не продается. Спасибо. Летная. Ну, раз не летная было, то будет летная. Сказано, спето и сыграно все возможное. Не тяготит молчание, не ждут друзья. Ангел-хранитель стиснет у врат таможенных. Дальше ему нельзя, никому нельзя. Дальше с тебя спросят за все сохранное, прочее сбросят росчерком со счетов. Ты, почитавший аэропорты храмами, к взлету готов, да в общем давно готов.
Помнишь, хотелось верить во что-то вечное, в доброе и разумное, черт возьми. Нажил себе балластом добра заплечного. Кто бы подумал, сколько же с ним возни. Все примирялся жить, широко используешь, все уверял, то выгода, то престиж. Хватит, рожденные, ползать, уже отползали. Здесь без билетов тоже не полетишь. Здесь проходные те же таможни, кассы, толпы людей, и не с кем поговорить. Впрочем, да что я, жизнь получилась классная. Надо ее при случае повторить. Ага. Нынче такая зима, как в последний раз. Стоит ли тратить силы в такой глуши? Сшение из теплой шерсти десяток фраз. Если не можешь, бог с ним, хоть напиши. Я здесь легко, без надрыва, да и к чему гром откровений в краю индивелых мхов? Знаешь, пока я слушаю тишину, может, навяжешь мне потеплее стихов? Этот глухой, безжизненный звукоряд лечит от всех недугов и прошлых слез. Как хорошо, что рукописи горят. Если б не это, я бы совсем замерз. Последний участник завершает наш марафон. Хорошо. Конечно, так лучше. Значит, я, правда, не со стихов. Мне тут в прошлом сезоне удалось побывать на Чукотке, так что писатели Чукотки, как русские, так и чукотские, передают нам привет и говорят, что им очень понравилась такая вот идея нашего марафона, и даже просили, чтобы мы по интернет-трансляцию провели, но я не успел такую просьбу, скажем, или реализовать. Ну, то есть так получилось, что это тоже. Да я 3-й месяц на больничном, мне 2 операции сделали с ногой. Вы хотели сказать, что это Чукчикобили? Нет, там было все красиво, там были горы, тундра, много вкусной рыбы, замечательных друзей, много стихов. Но я просто так уже вспомнил, что я дал обещание передать привет нашей организации и нашим поэтам всей республики. И не выполнил обещание, которое им дал провести вот эту вот интернет-трансляцию организовать. Ладно. Заметил, что наша афиша пополнила нашими соседями, поэтому начну со стихотворения «Паломник». Друзья, по путешествию, паломничеству, великий выступ на родину святого Стефана Пермского. Заповедная пустынь, здесь даже медведь усмиряет свой рык. Крест обетный, плакучей березы от взглядов корыстных укрыт, а в траве у подножья креста перезрелые грузди и родник. Без присмотра людского, наполненный грустью, и тропы не видать, а когда-то вела напрямки к родовому истоку, и тоскливо о прошлом кричат кулики, крикуны от порока. Но придет босиком по хрустящей осоке подросток, и унылому дню вопреки негасимым огнем расцветают жарки, избивает на землю медвяные росы, скитальческий посох, подчиняясь капризу нетвердой руки, побеждая промозглую стынь, и взлетает стрекоза. Беззаботно смеется паломник, наверное, забыл, что очнулся в испуге, поверив в неясную быль. Ведь сегодня во сне он увидел, как плачет старик, умирая на станции Ростань, сотни верст от родного погоста, как он шепотом просит найти и очистить родник, обновить крест обетный, и водицы целебно испить, и людей по тропе провести, и не сгинуть бесследно. Незавершенное. Уныние – грех, и в заповеди этой лежит начало жизненных начал, печаль светла, и пушкинское эхо слетает белой чайкой на причал. Жить там, где нужно. Наставление деда. Я как молитву с детства повторял. 3 фразы, 3 краеугольных камня, 3 истины, 3 жизненных кита останутся молитвой навсегда, куда бы не занесла меня судьбина. И знаю я, что выдержу, что сдюжу, но повторяю долгие года, уныние грех, печаль светла, жить там, где нужно. На плечи тополей вечерний морок лег, глуша туманом долгий зов дорог,
Но хмель пути познав, я вышел за порог. Храни меня, неведомый Бог. Превратностям судьбы, даря подарок рок, круша сомнений тягостный порог, безликую печаль развеял звучный гонг. Прости меня, неведомый Бог. Кузнец кудесник был, к ночному гостю строг, но пригласил в свой огненный чертог. Он выковал мне впрок 5 пар стальных сапог. Прости меня, неведомый Бог. Я износил в пути 3 пары из 5. Путь оказался несказанно долг. Я выбился из сил, но большего не смог. Прости меня, неведомый Бог. Медный ковш откачнулся к закату, полуденный зной. Отбродив, откипев, пенной брагой плеснулся на землю, и ростком беспокойным пробился негромкий запев. Раздвигая сухого неверья хрустящие стебли, угасала заря, и угрюмо скрипел козадой. И казалось, весь мир погрузился в тягучую небо. Пропадали слова, угасали слова в полутьме неземной, и печально смотрели глаза недоступного неба. На росток поднялся, вызревал небывалый бутон, и запев подхватили зорниц огневые раскаты, и на полночь расцвел алый цвет, нарушая закон, разрывая тенета чужих темноликих крылатых, и слезами далекой звезды просочилась роса. Уберег ее ветер, в ладони храня свет и нежность, шелестели одежды травы, на земле голоса, расцветали в лугах алым цветом любви и надежды. Это моя работа, зачем об этом говорить? Кадриль нежность. Я тут не все новое читаю, но так получилось, что в последнее время что-то больше занимаюсь крупной прозой, ее читать здесь, даже если ритмически напишу, будет все заснут. Поэтому я выбираю стихи, которые мне сегодня хочется почитать. Кадриль нежность. Дом готов пуститься в пляс. Эхма. Подкосился как-то в раз. Ух ты! На приступке дед Матвей, это ж надо. Папироскою дымит лиходей. Посмотри-ка, а вечер лежал, ворчал на печи, не спускаясь. Готовь стара, в поминании куличи собирались. Прибежала из сельпо бабка Вера, торопилась, а Матвея увидала, все забыла, рядом села, и глядят они в молчании на реку, как бывало. В долгой жизни все успели, все сказали, только руки у Матвея осторожно, чуть заметно гладят плечи. Андрей, пожалуйста, за дверью костыль стоит. Я тут немножко понтанулся. Может, сядешь? У меня или стоя, или лежа сейчас положение, просто извините. Сейчас тебе принесут. А? Да это без разницы, мне опереться просто надо. Я на одной ноге. Может, правда, Все. Извините, я хотел красивым быть, не получилось. Я его за угол спрятал, оказывается, стоять-то не могу еще. Так, Заливень река. В березовом замежном закоустье трещат неумолкаемо дрозды, но слышен отзвук исходящей грусти. В ленивых плесках не спадающей воды, ни облака на небе, ни дымка, но в порубежной полосе опушки шуршит, бормочет ветер северок, листву берез тревожно беспокоя. Сноп звонких искр, полет небесных строк, себя сжигая, подарила хвоя, и мы, подобно хвоя, но пока. Ладони грею о бока отцовской кружки, а за рекой разбойная кукушка вещует впереди века. Уже вот это стихотворение помнится в первом белом бару, и я был рад, что, с того времени не читал, потому что Елена Васильевна просто тот зеленый толстый помнит, да, я вот его вдруг достал, и вдруг самому понравилось это детство. Не все там резко. Грустная побаска. В этих домах, в гулких стенах, от безделья очумелых, ходит, бродит домовой, сам не свой. Поглядит в окно угрюмо, не слыхать родного шума. Ветер не мычит в подворье, и давно умолк петух, лишь растет с крапивой споря, пустырей князет лопух. Вянет веник под слихой, войну не топит зима. Жил хозяин в этом доме, забулдыга дед Перфил,
Только он недавно помер, видно, лишку перепил. Скучно, пусто домовому, без житейского содома. Дочь Перфила, Валентина, нынче в городе живет. На общагу дом сменила, на железный огород. Не услышать девкин голос, не запутать девки волос. Забегал соседский Федька, говорят, что он любил. Потому что в сенокосе бригадир он солил за стога сырого сына, молча двинул промеж стенок. Заскочил-то на минутку, опять же зачем-то потопил, песню спел про незабудку и будильник починил. Славный парень, только крут. Сергей, держите микрофон. Ну, пардон. Тогда не пошло, уберем. Нормально. Нет, ты нормально. А? До конца. Ты читаешь, не слышно. Ну, Читать-то будешь так. громко? Хорошо, попробуем громче читать. Я просто, потому что я... Так. Эпиграф. Старше огня только то, что сгорело в огне. Александр Суворов, здесь присутствующий. Больно мне понравилась строчка, а украсть ее можно только таким образом, поставив эпиграф. Выдох, выдох и в грезы, в беспамятный сон улетая, душа мечется бабочкой в перемещениях линию времен, между камней жерновов пересохших, крушащих металл в рыжий прах ржавчин. Мечется бабочка, каждый взмах крыльев столетия прочь, сыплется снег манускриптов, забытых в чужую ладонь, и, протекая сквозь пальцы соленым дождем, прочно ложится на дно невесомая пыль ясных страданий и осветов темных страстей. Мечется бабочка над океаном хмельным, где погружаются слезы земные в песок, чуткое эхо сдувает с ладони изглоданный дым помыслов, светлых надежд, и небесная блажь смело спешит на язык одичалой свечи. Мечется бабочка, шепот седых пирамид, манит ее, словно шорох тяжелых горящих в огне. Мечется бабочка, но замыкается круг. Снова она между губ жерновов, приоткрытых во сне. Вдох, и она в западне из телесных оков. Вдох, и закончилась ночь полуночных теней. Солнечный зайчик, играя, бежит по руке. Солнечный зайчик, играя, спешит по плечу. Солнечный зайчик, играя, подкрался к щеке. Солнечный зайчик не ведает правды ночной. Старше огня только то, что сгорело в огне. Возьми его в руку, если это куда-то. А? Нет, просто чтобы слышно было, потому что здесь текст такой сложный. Написан недавно, называется «Письма Дениса». 13 марта в городе Перевальске, Донецкой области, похоронили сыктывкарца Дениса Парначева. Он был один из тех, кто занимался у меня альпинизмом. Поэтому как-то так получилось, что по интернету, когда искали, кому сообщить, на первого натолкнулись на мою иконку в онлайне, и я об этом узнал, наверное, первым Сыктывкаре. Письмо на сайт ополченца Донбасса. Я обычный системный админ. Жизнь уложена в алгоритм. Утро, вести, пальто, кабинет, трёх за шефа. Он полный кретин. В компах беспробудный олень. Закупил не железо, а хрень. Бизнесмен, блин, от слова безмен. Впрочем, трёп на минуту. Затем продолжение бессмысленных тем. Антивирус, программа, апгрейд, фотошоп, перерыв на обед, принтер, главный миллион припет. На часах 18:00, дом, диван и уход в интернет. День за днем и за годом год. Но я все же не конченый бот, каждым летом срываюсь в поход, где есть смысл и осознанный риск. Ник ВКонтакте бесплатно турист. 2 советских армейских годка отрубила звонка до звонка, замком взвода и старший сержант. Если нужен сапер, буду рад к вам приехать. Не ради наград. Письмо сестре. Ни слова маме. Я для нее в Иркуте, в командировке, надолго, на месяц. А может и дольше. Типа рублю капусту на ипотеку, скучая по дому, не пью. Оттягиваюсь на дискотеке. Ищу свою карму, сестренка, быть взрослой. Ни слова маме. Изредка, но смотрю телевизор. На деле здесь все иначе. Обыденнее, проще, а потому страшнее. Сюжеты на телеэкране, перемешанные с рекламой,
страшилки для зрителей, завирающих на диване, копающих информационную почву для аргументов при споре с Украиной тещей. Ведущий на канале шуткует: погода в Донецке плохая, вечером ураган, утром град. Каламбурит гад. Ноги говны прижали. Да так, что уже не купуют. Пора спать. С утра разбивать завалы. Вчера не смогли из-под бетонной плиты грудного ребенка достать. Где-то рядом мертвая мать, похоронен вместе. Извини за такие известия. Изрубленное слово «прости», я становлюсь другим, проще, как этот безумный мир. Но о выборе не жалею, знаю, наша хата не справит, никто, кроме нас, не защитит Донбасс. Но прошу тебя снова и снова, будь взрослым, маме ни слова. Я вернусь и покаюсь. Письмо другу о городе счастья. Сегодня счастье раздолбили мины. Во славу незалежной Украины, стекло, бетон, закрученная сталь, и эхо возрожденного зигхаль звучит в речевке, кто не скачет под москаль. Нельзя смотреть безучастно и говорить, мол, наша хата с краю, когда из вязкой тьмы паук, не Настя, сеть координат плетет из нее свастик для сброса мин карательных бригад. Детей погибших не вернуть назад, но будет судный день. Я верю, знаю, что не озверю, готовен ад, и каждому воздастся по делам за пули, слезы, смрад и разрушение, без права на второе воскрешение. Дорогие друзья, длительный марафон подошел к концу. Я всех поздравляю, кто принимал участие, и всех благодарю, кто пришел послушать стихи поэтов. Сегодня у нас участвовали не только поэты Республики Коми, но и поэты Вологды и Кирова. Ну и, конечно, приезжали у нас воркутинцы, усинцы, ухтинцы. Ну, всем слава и с Днем поэзии!